У меня было день рождения, и мне еще все идут подарочки от вас по моему виш-листу. Очень приятно. Правда, спасибо, девочки, большое. И это уже 3-я распаковка, но это уже волшебно, конечно. Неожиданно. И первое это от Марии. Она отправила мне шоколадки. Мария, спасибо огромное. Как вы помните, у меня там еще есть чаек. И будет очень вкусно. Спасибо большое. Так, вторая у нас Елена. Елена отправила мне тоже шоколадки. Спасибо большое. Все съестся. Возможно, конечно, слипнется. Но, как говорится, мы ни о чем не жалеем. Спасибо большое, Елена. Очень приятно, правда. Прям. И еще у нас отправила Олеся. Олеся у нас сошла с ума. Целых 3 штуки. Спасибо огромное. Это Рафаэл. Я так хотела Рафаэла. В какой-то момент мне прям так сильно захотелось. Вообще, Рафаэла будет съедена с кофейком. Это была мечта. Налить кофеек, а лучше кофе и Рафаэла. Волшебно. Носочки. Те, которые не жмут, потому что у меня полненькие ножки. Щиколотки. Тут 5 пар. Это супер. Это просто восторг. Олеся, спасибо большое. И тут еще футболочка. Я ее так хотела. Вот. Класс. Вот такая у меня теперь футболочка есть. Спасибо вам огромное. Все девочки. Это просто... Вы мои звезды. Вы сделали просто не то, что это 3 недели. Потому что, ну, столько подарков я еще не получала. Спасибо огромное. Надо съемка. Ой. В общем, ой, у нас Олеся сошла с ума 2 раза. Я в шоке. Отправила мне сейчас еще один штрих-код. Я говорю, ты же мне уже все отправила, ты что? Она говорит, еще отправила. Я говорю, ты сошла с ума, понимаете? Ох уж эта женщина сумасшедшая. Она мне отправила еще носков. Еще столько же носков. У меня теперь 10 пар носков. До пенсии можно носить. Спасибо огромное. Ну ты вообще сошла с ума. А это вообще... Я думала, этот виш-лист уже никто не смотрит. Ничего не это. Начала там, смотрела себе коврики. Думала, буду, может, когда заниматься. И что-то нашла и тыкнула. И поставила его туда. Я не думала, что его вообще кто-то смотрит. Он висел у меня, я не знаю, сутки, наверное. Я удалила, я вообще там все проудаляла, что-то... Все, что подарили, убрала, там новое что-то добавила, думаю, пусть у меня лежит, а то я забуду, а тут у меня будет. Потом я хотела еще сейчас, ну там, я думаю, из вот того, что я оставила там, я себе потом подарочек сделаю. А то я сама себе ничего даже на день рождения не подарила. Вот. А тут приходит штрих-код, говорит, иди, говорит, подарок. Я в шоке. Я в шоке. Олеся,
шла. Это, во-первых, это еще и дорого, понимаете? Это дорого. Эти носки только, я не думала, что мне их вообще кто-то подарит. Две штуки. Тут 5, там еще 5. Этот коврик, он тоже дорогущий. Я его оставила, думаю, потом, может, на Новый год себе куплю, подарю. Или вот сейчас вот буду. Ну, я, наверное, расческу буду. Ну, не суть. Вы представляете? Я в шоке. Я в таком шоке еще вообще, я не знаю. Какая она красивая. У меня не было никогда коврика. Ой. Очень красивый. Какой коврик. Какой цвет. Очень красивый. Ой, это что-то на волшебном. Какой он красивый. Я что, теперь спортсменка? Тут еще такая штучка. Спасибо большое, Олеся. Все благодаря тебе. Ты сошла с ума. Так много. Там 3, тут 2. Я же не суперзвезда какая-то. Столько подарков. Мне такое непривычно. Я такое не привыкла. Спасибо большое. Спасибо.